обещали показать вам нашу кошку. Мою кошку, да. Подожди, пожалуйста. Я хочу ее взять на ручки. Вот, смотрите. Подожди, да, я возьму. Это Боня. Это на вид таких Обычная кошка на вид, да? Ну, видите, какие у нее ушки? Да, и если... Шотландская ветлоухая кошка. Да. Она очень дорого стоит. Да, если посмотреть именно ее в жизни, то можно иногда покажется, что она чуть-чуть голубая. Видите, какой у нее красивый звоночек тут? Да, и она такая серенькая. Я ее так люблю. Это мой самый любимый зверек. Ладно, мы ее отпускаем, да? Сашка, а сколько ей лет? 4. 4? А у меня тоже есть собачка. Ей только 5 месяцев. Но она уже... у нее такие маленькие зубки, что она, если ее разбесит, она очень сильно укусит, поэтому... Короче. Мы смеемся почти все видео. Да, сколько мы видео не снимаем, можете обратить внимание, мы везде смеемся и шепочемся. Да, и кстати, мы дружим с ней с 3 лет. Ей 8-9, мне 8. Да, мы с ней уже знакомы 5 лет. 5-6. Да. Сначала у нас одна очень большая ссора была, когда я была в селе и сказала, что я завтра приеду, а приехала только через неделю, из-за этого она на меня очень сильно обиделась. И еще мы, когда были еще в садике, мы вдвоем в садике были, у нас была большая война между нами. Потому что каждый хотел быть получше. Да, мы же 2 почти похожие девочки, но хотели быть лучше. Ой, да, вот так. Угадайте, на что мы снимаем? Планшет. Короче. Ладно, пока.